будет продолжаться, и это будет хорошо. Ну а сейчас мы, так сказать, передаем эстафету и уже дальше начинаем свободный микрофон. Если вы позволите, чтобы можно было не отвлекаться и дальше заниматься видео, я прочту сразу же одно стихотворение, а потом... Закроешь глаза, и закружится снег, и снова ты, словно бы не на войне. Угар тополиный с июльской жарой, в какой-нибудь длинной у входа в метро дебаты, куда ни взгляни, портреты Арбата, окраин огни. Вскипает азарт, как ручей по весне. Закроешь глаза, и закружится снег. Все.